Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире передача «Первая помощь». С вами Елизавета Алексеева. Сегодня в нашей передаче мы будем говорить о ветряной оспе. Ветряная оспа – это острое инфекционное заболевание. Вирус ветряной оспы живет и размножается только в организме человека. Вирус этот малоустойчив во внешней среде. Он быстро погибает под действием ультразвука, ультрафиолетового облучения, при повторном замораживании и оттаивании, и при температуре 50-52 градуса погибает в течение 30 минут. Каждый из нас хотя бы раз слышал простонародное название ветрянка, название заболевания ветряной оспы. Сегодня мы зададим несколько простых вопросов нашим горожанам и узнаем ответы на них. Что такое ветряная оспа? Тяжелый вопрос. А вы слышали когда-нибудь о заболевании ветрянка? Да, слышал. Это оно и есть. А вы знаете, как она проявляется? Да, примерно понимаю. Как? Вначале поднимается температуру, потом появляется сыпь, которая чешется. Вот так я и понимаю. А какие есть меры профилактики этой болезни? Не могу сказать, но каждый человек, наверное, должен переболеть этой ветрянкой. Я так понимаю. Такое заболевание. Ребенок или там взрослый, оспа, ее надо прививать. Прививку делать обязательно. А вы знаете, как она выглядит? Можете ее описать? Как она выглядит, мне кажется, это пятнами, пузыречки на теле. Их смазывают этими, зеленкой. Ветряная не знаю, но оспу знаю. Оспу, это раньше дети болели, сейчас мало болеют, но раньше болели. Это страшная болезнь. Она лечила в свое время Екатерина II. Начала она лечить. Сама лечила сперва этот оспу, прививку делала, потом дальше. А вы знаете, как она выглядит? Не знаю, как выглядит, но после болезни появляется на лицах шершавое лицо получается . А вы слышали заболевание ветрянка? Слышал, дети болеют и сейчас. Вот. Это и есть ветряная оспа. Тогда спасибо за информацию. Скажите, пожалуйста, а вы знаете меры профилактики ветряной оспы? Домашних условий нет, только больницы. Не знаю, беречься надо. Как беречься, я не знаю. Инфекционные, насчет того, что как вообще прививки, больше половины классов, например, не хотят прививаться. Ветрянка, по-другому. А вы можете ее описать? Как она выглядит? Красные пупырышки, температура сначала поднимается, и красные пупырышки выходят. Мазь с зеленкой и проходит. А какие есть меры профилактики ветрянки? Не знаю. Не контактировать. Я представляю, что такое нехорошее с ветром воздушным путем передающееся от одного к другому. Но, наверное, она все-таки болезненно воспринимается, по-моему, и чешется, и болезненно, и трудно, излечимая, если уж она, не дай бог, постигнет здорового человека. А как она выглядит? Я вот говорю, она, скорее всего, чешется. Чешется? Да, тело чешется. А вы знаете меры профилактики ветряной оспы? Беречь себя, защищаться масками, если это во время где-то массового скопления народа. Это, скорее всего, должно предостеречь. Интересно, что вакцина от ветряной оспы впервые была изобретена в 1974 году японским ученым Митиаки Такахаси. И названа она была Ока в честь мальчика, из визикул которых впервые был выделен этот вирус. А о заболевании подробнее мы узнаем прямо сейчас. Давайте послушаем рассказ мамы девочки, перенесшей недавно ветряную оспу в тяжелой форме. После перенесенной ветрянки у нас остались на лице сильные очень рубцы, особенно заметно около бровей, здесь на лице. Очень много рубцов осталось, и так по всему телу. Когда мы были маленькими,
мы пытались заболеть ветрянкой, но в садике нас она не брала. Приглашали к себе родственников, знакомых, друзей, чтобы нас заразили все-таки этой ветрянкой, но у нас никак она не поддавалась этой болезни. И болезнь нас настигла только в 13 лет, когда мы уже совершенно взрослые и уже не хотелось болеть этой болезнью, но никуда не денешься от этой ситуации, заболели. Проходило все это очень тяжело. Конечно, в таком возрасте переболеть это очень тяжело. Температура под 40 несколько дней держится, слабость, вот эти куча этих высыпаний. Если вот младший ребенок у нас болел, у нее было всего лишь несколько высыпаний, и температура практически 38 и пару дней, и все, и прошло. А старшая очень тяжело перенесла. Очень ей было тяжело. Сколько времени она болела? Болела она около 5 дней, наверное, вот самый такой пик вот был. А потом уже пошло все на снижение. От начала болезни до конца болезни прошло, наверное, 2 недели. Пришлось, конечно, пропускать школу. 2 недели – это очень большой срок для школы. Но так как она у меня учится хорошо, мы быстро догнали. Сейчас мы поговорим с пациенткой 17 лет, которая в настоящий момент выздоравливает от ветряной оспы. Скажи, пожалуйста, как ты заболела? У меня заболел братик, ему 7 лет. Затем заболела я. А скажи, пожалуйста, а братик с кем-то в контакте с больными был? Он ходил к соседям и играл с детьми. А как он перенес ветрянку? Легко или тяжело? У него была температура или нет? Он перенес легко. Температуры не было. И сколько дней он болел? Он болел 10 дней. А через какое время после братика ты заболела? Через несколько дней, как он выздоровел. Появились пятна на голове, на лице, на руках, на туловищах, на ногах. Пятна превратились в пузырьки. Затем температура поднялась. А тебя беспокоил зуд кожи? Да, я не спала 5 ночей. А какие-нибудь лекарства ты от зуда принимала? Антигистаминные препараты. А как ты себя сейчас чувствуешь? Чувствую себя хорошо. Остались корочки на лице. Температуры нету. Источник инфекции – больной ветряной оспой, а также больной опоясывающим герпесом. Инфекция передается воздушно-капельным путем, то есть при кашле, чихании, разговоре, реже контактно-бытовым путем, то есть через предметы обихода. И также может передаваться вертикальным путем, то есть от матери к плоду. Вирус может распространяться на большие расстояния потоками воздуха, через коридоры, в соседние комнаты, через вентиляционные шахты, с одного этажа на другой. Чаще болеют дети после 2 лет. Первые 2-3 месяца жизни заболевание встречается редко в связи с наличием у ребенка полученного от матери иммунитета. Длительность инкубационного периода, то есть периода от момента заражения до появления первых признаков заболевания, продолжается от 11 до 21 дня. В большинстве случаев при типичной ветряной оспе заболевание начинается остро, с повышения температуры тела и почти одновременного появления сыпи на волосистой части головы, на лице, на туловище и конечностях. Сыпь имеет вид небольших бледно-розовых пятен, которые через несколько часов превращаются в папулы, а затем в везикулы, то есть пузырьки, наполненные прозрачным содержимым. На подошвах и ладонях высыпания отсутствуют. К концу первых суток пузырьки подсыхают, на их месте образуются буроватые корочки. Отпадая, они не оставляют после себя рубцов. Высыпание происходит не одновременно, а отдельными толчками, с промежутками в 1-2 дня. В связи с этим на одном и том же участке кожи имеются элементы сыпи, находящиеся на разных стадиях развития, то есть могут быть и пятна, и папулы, и пузырек, и корочки. Каждое новое подсыпание сопровождается повышением температуры тела. При большом количестве элементов сыпи наблюдается выраженный зуд кожи. Ветряночные пузырьки могут высыпать на слизистых оболочках рта, носоглотки, глаз, реже гортани и половых органов. Общее состояние зависит от тяжести болезни. Нарушается сон, понижается аппетит, выраженная вялость, недомогание и головная боль. Кроме типичных форм болезни могут наблюдаться и атипичные, то есть не совсем обычные.
Например, рудиментарная форма. Она встречается обычно у детей, получавших иммуноглобулин в инкубационном периоде. Эта форма протекает с нормальной температурой тела, с единичными, едва заметными пузырьками. Генерализованная форма наблюдается у новорожденных и у детей, резко ослабленных тяжелыми заболеваниями или получающих гормональное лечение. Болезнь сопровождается высокой лихорадкой, тяжелой интоксикацией и поражением внутренних органов. Геморрагическая форма развивается у ослабленных детей. На второй-третий день высыпания содержимое пузырьков принимает геморрагический, то есть кровянистый характер. Могут наблюдаться также кровоизлияние в кожу и слизистой оболочки, носовые кровотечения и кровавая рвота. Гангренозная форма возникает у ослабленных детей при присоединении вторичной микробной флоры. Вокруг ветряночных пузырьков появляется воспалительная реакция с последующим некрозом ткани и образованием язв. Существует и такая форма этой болезни, как врожденная ветряная оспа. Вирус передается плоду через плаценту. При инфицировании до 20 недель беременности отмечаются врожденные пороки развития. При заражении во второй половине беременности ребенок рождается со скрытой инфекцией, которая может активизироваться в первые годы жизни. Опасно инфицирование беременной женщины непосредственно перед родами, так как в этом случае течение болезни у ребенка очень тяжелое и возможны летальные исходы. Развитие осложнений при ветряной оспе связано с присоединением вторичной инфекции в связи с нарушением целостности эпителия кожи и слизистых оболочек. У больных могут возникнуть абсцессы, флегмоны, стоматиты. Очень редко может возникать тяжелое осложнение – ветряночный энцефалит, при котором требуется срочная госпитализация. Обычно же больные ветряной оспой лечатся на дому. Родители должны помочь малышу справиться с неприятным состоянием и облегчить страдания от зудящей сыпи. Больного ребенка следует изолировать дома до 5-го дня с момента появления последнего свежего элемента сыпи, так как в это время ребенок заразен для окружающих. В квартире должно быть прохладно. При выделении пота зуд усиливается. Обеспечьте доступ свежего воздуха в комнату, где проводит время и спит ребенок. Как я уже говорила, в первый день ветрянки у ребенка может резко подскочить температура. В таком случае необходимо дать ему жаропонижающее средство в возрастной дозе. Основная задача любящей мамы – не допускать расчесывания малышом прыщиков, которые ужасно зудят. Чтобы уменьшить раздражение в местах возникновения сыпи, одевайте ребенка в легкую хлопковую одежду. Менять одежду следует как можно чаще, желательно каждый раз, как ребенок немного вспотел, так как влажная среда способствует усилению зуда. При сильном зуде, во избежание расчесов, наденьте малышу матерчатые рукавички. Постельное белье меняйте ежедневно, а заодно учитывайте, чтобы белье было из мягкой ткани. Детей постарше постарайтесь отвлечь чтением книг, настольными играми. Кормите заболевшего ребенка по аппетиту. Готовьте его любимые блюда. И в рацион включайте побольше овощей и фруктов в виде мягких пюре. Почаще предлагайте ребенку пить. Для питья используйте кипяченую воду, чай, компоты, морсы. Чтобы не допустить нагноения пузырьков, смажьте их раствором антисептика и следите за тем, чтобы ребенок пузырьки не расчесывал. Если зуд причиняет ребенку сильный дискомфорт, обратитесь к врачу за советом о применении антигистаминных средств. Дети, переболевшие ветрянкой, становятся носителем вируса, находящегося долгое время в организме в неактивной форме. Обычно вирус локализуется в нервных тканях и не вызывает каких-либо симптомов. Но спустя десятилетия после первичного попадания вируса в организм может произойти его активизация и развитие заболевания, которое носит название опоясывающий герпес. По мнению медиков, это происходит из-за того, что вирус переходит в активную форму, чаще всего из-за ослабления иммунитета, частых стрессов и нервных перенапряжений. Но в целом ветряная оспа в детском возрасте не опасна и практически всегда дает пожизненный иммунитет. При грамотном отношении и лечении больших неудобств она не доставит. Но если какие-то симптомы вас насторожили, очень высокая и плохо сбивающаяся температура, очень сильный зуд и высыпание, невозможно избежать расчесывания, не откладывая, обращайтесь за медицинской помощью. В тяжелых или осложненных случаях необходима госпитализация и лечение противовирусными препаратами. В наши дни возможно защитить ребенка от ветряной оспы с помощью прививки. В первую очередь вакцинация показана детям с иммунодефицитом или хроническими заболеваниями, поскольку ветряная оспа у них протекает в тяжелой форме. Но пока еще прививка от ветряной оспы не включена в национальный календарь профилактических прививок. Поэтому вакцинация против ветряной оспы – дело добровольное, и ответственность за ее проведение мамам и папам придется взять на себя. Наша передача подошла к концу. До свидания. Берегите себя и своих близких.